Для того, чтобы очистить внутренности печи, вот, мы сняли камни, вытащили все. Потом здесь находятся две таких вот заглушки процессных. Они пригорели, отбили их. Вот давайте посмотрим, что там внутри. Вот это вот сажа, зола. Листопки сюда тягой выносятся. Вот так забилось все. Отверстие, естественно, выходное заузилось. Печь начала дымить. Сейчас очистим все, покажем результат. И вот мы вычистили внутренности печи банной. Вот видите, насколько стало шире отверстие выходное. То есть уже видно, что стало, что тяга будет лучше. Вот теперь мы закрываем отверстие. Ставим вот сюда трубу, вот сюда вот. И продолжаем чистить дымоход. Тоже, да, истерка? Вот вставляем трубу, замазываем глиной вместо прохода. Дымоход здесь проходит кирпичной кладкой, прямо вот здесь. Вот здесь он выходит в трубу. Там объединяются два канала камина и вот этой банной печи. Вот видите, вот эти потеки. Вот это как раз следы загрязнения. Опять же, здесь все сложено из щелевого кирпича, поэтому вот тут даже текла сажа с конденсатом, потому что засорилось все достаточно сильно. Вот, сейчас мы почистим. Почистили все. Сейчас встали на место трубу и пойдем чистить камин. Вот там можно увидеть, как трубочист очищает трубу от сажи. Вот такой вот у нас дом. Баня с камином на втором этаже. Он ершом специальным с гирей очищает стенки дымохода. Все, труба почищена. Да, надо далеко не полезть, потому что там как раз трубу вход. Вот это, да, металлический пропылесос, сейчас на место его поставим. Значит, давай попробуй шланг в трубу засунуть. Ну попробуй. Ну там все очистили, что ты совать шланг? Ну до поворота. Вот почистили камин от сажи, а вот такие следы того, что уже печь пора чистить было, это как раз потеки конденсата, смешанного с сажей. Он из-под задвижки тек. Если видите такого у себя, значит пора вызывать трубочиста.